Всем привет! Сегодня обзор секатора с краповым механизмом из Китая. И сравнение сразу. Древний, советский, лет 12 ему уже. Вот так сейчас попробуем, как они параллельно будут резать. Первый рез делаем этим секатором. Вот так и пойдем тогда. Одинаковый угол будут давать, одинаковая толщина. Это левой рукой, правда, мне не очень удобно. Вот так-то видно. Угу. Ну, в принципе, все. Пойдем потолще. До каких они дойдут вместе. Ну, этот глаз же режет, да, даже. Первый раз пробуем этим резать. Ну, потолще берем. Так, этот уже заикаться начал, правда, не точеный рез такой. Этот отличный, в принципе. Еще разочек. До 20 миллиметров берет. Сейчас только что-то храповый механизм. Второй раз еще. Так, ну еще толще тогда залезу сюда. Этот угол одинаковый. Второй рукой приходится. Правда, не точеный. Ну, этот тогда правый. Этот полегче, лучше берет. Ну и новый, конечно. И одной рукой. Так, ну этим уже здесь не взять. Здесь уже почти 20. Так, один раз. Уже уходит, да? Мне неудобно, конечно, стою. Так, да еще одну веточку попробуем. Выключи. Принцип храпового механизма, что он не за один раз сразу. Тонкий он за один раз прижимает. А здесь может до 3 раз. И берет гладко. Мне понравился, в принципе, этот. Вот как вот если вот так вот берем. Раз, он не до конца. И еще раз. Рез чистый получается. Вот если это же ветка. Я не знаю, будет видно. Надо толще еще можно было взять, наверное. Вот я руку подальше возьму. Раз, не дожал. И потом он сам еще дожимать еще раз. И получается чистый рез. Раз, перескакивает рычажок. И на 3-й раз. Вот какой чистенький рез. В принципе, неплохо. Китайский, недорогой, но функциональная штука. Ссылки, если кому надо, я оставлю. И кто, если какими пользуется, напишите в комментариях. На этом до свидания. Все впереди.